Ой, Вот пиздец. знаешь, вот есть старая песня, Штакет поет. Называется, ну ладно, название не помню, там есть фраза: «Вон дверь, вон нахуй». Нихуя ты охренел, ебать. Я еще должен тебе косарь платить, чтобы с тобой поиграть. Пошел ты в очко. Мне заплати косарь, я с тобой поиграю. С тебя двушка, блядь. Пиздец. Да, пацаны, давайте скинемся бабками, поиграем на чем-то стриме, короче, чисто. И это, разыграем бабки, да, в конце? Ну это если... Ой, Денчик, У ты меня нет пиздец денег, я бомж. фантастировал. Я товар, Я бомж, бомжик. слышишь? У меня Вот у нет тебя денег. сзади камин, продай его. Это хуя. Бомжик, блядь. Я за него кредит до сих пор плачу, блядь. Камин, блядь, продай. Сука. Блядь.